Дорогие друзья, вот затопил его второй раз. Все отлично, просушка идет замечательно. Все работает, здесь ничего не выпахивает. Все просто замечательно. Вот сами убедитесь, все затягивает, все уходит. Все просто классно. Вот, кайф. Сердце дома. Камин настоящий, без всяких дверц, открытый, работает отлично, просто замечательно. Клиент в восторге, что не зря потратил деньги. Все выполнено качественно, профессионально. Внутрянка сделана правильно, ничего не дымит. Еще раз повторяю для клиентов. Если кто-то вам говорит, что вот он собрал и надо его сушить, ждать не затапливать, это все ерунда. Надо его затопить на мокрую, на сырую, и он сразу вам покажет, то ли он будет работать, то ли он не будет работать. Это для вас, клиентов. Если вам говорят, надо сушить его, ждать, это значит, вас уже обманывают, кидают. Вот. Будьте бдительны, не ведитесь на всякий бред. Вот так все выглядит, все отлично, все работает хорошо, никаких выхлопов нету, все вот сами убедитесь, что никаких дыма нету, ничего нету, все отлично, никакого угарного газа. Будьте аккуратны.